Именно эта модель так хорошо попутешествовала по всему земному шару. Но так за счет того, что она маленькая такая, шустрая, верткая. Да, бампера, молдинги, там литые диски, дисковые тормоза тоже можно установить. В 10-летнем автомобиле автомат – это еще одна мина замедленного действия. Это первых два критерия, то, что должно быть. И тот же самый салон, то есть по сути вы ничего-то не теряете. Да, она все равно прочнее ВАЗов, Hyundai в тех лет, этих акцентов где-то и найдется, но пороги, днища здесь в хорошем состоянии. Приветствую вас, ребят! Сегодня речь пойдет об автомобиле простом, надежном и экономичном, городском, повседневном. И эта машина Ford Fiesta прекрасно справляется с этой задачей. Это 5-е поколение, но индекс у нее 6-й, МК6, потому что рестайл 4-го уже получил новый индекс кузова, 5, поэтому это уже 6-я машина. Так что называйте как хотите, 5-е поколение, либо 6-е. Наша машина 2007 года выпуска. Выпускались они с 2001 года, в 2005 был рестайл, и в 2008 они сошли с конвейера, уступив уже новому поколению свое место под солнцем. В 2010 году завершили производство в Мексике, а в 2012 году в Бразилии. То есть автомобиль еще долго оставался на конвейере. 10 лет он производился, если взять весь временной диапазон. И сборка производилась в Мексике, в Бразилии, как я уже сказал, также еще в Испании, Германии, Аргентине и Венесуэле. Именно эта модель так хорошо попутешествовала по всему земному шару, в отличие от многих других марок и моделей, которые производятся, да, в разных странах, но, как правило, так на одном континенте. Вот многие автомобили, даже тех лет, ну и современные, в основном специализируются в Европе, да, в разных странах сборка осуществляется многих автомобилей, но именно в Европе. Здесь же по всему земному шару удалось ему, повезло попутешествовать. И это поколение, это первое поколение, которое продавалось в Азии и в Австралии официально, новые автомобили. В 2004 году вышел Focus ST, уже 2-литровый 150-сильный двигатель, максималка была 208 км в час. Самое главное, как обычно, внешность, другие бампера, более широкие молдинги, другие полосы белые на ней были, другой цвет, шильдики ST на сидухах, на руле. Везде дисковые тормоза в круг. Сзади у нас вот гражданская версия, сзади у нас барабаны. 17-е литые диски, то есть внешне автомобиль полностью отличался. Многие заблуждаются в том, что ST от гражданской версии ничем не отличалась. Ну да, бампера, молдинги, там литые диски, дисковые тормоза тоже можно установить сзади. Ничего такого сложного в этом нету. А так, в принципе, один и тот же автомобиль. Не совсем это так, ребят, потому что в любой версии, вот, не только там Fiesta, Focus, не только Ford, любой автопроизводитель, где уже касается спортивных версий, ну, как у моего любимого ВАГа, там, SRS, когда только уже намеки на спорт, да, там более мощные двигатели уже другие, топовые, но и также кузов отличается конструктивно, да, внешне он один и тот же, да, идеальный по размеру, да, там где-то может отличаться только более широкими арками, выпуклыми, а так вроде бы одно и то же, но не одно и то же. Лонжеронная конструкция все равно усиленная, сам каркас, жесткость кузова выше, чем в обычной гражданской версии. Если теоретически даже взять ST и на этот автомобиль установить все от ST будет менее вибронагружен, потому что кузов более прочнее все равно. Но это не только у Fiesta, у всех автомобилей. В авариях, краш-тестах будет выше. Хотя по краш-тестам автомобиль набрал 4 звезды. Но и 4-ки 3 звезды набирали, блин. С горем пополам, но набирали. Поэтому, что говорить о Б-классе, о безопасности, да, она все равно прочнее ВАЗов, Hyundai в тех лет, этих акцентов, Nexi и всему остальному, этому ширпотребу, она все равно прочнее в этом плане. Но, конечно, если мы сравнивать будем там 4 звезды у C, D класса и здесь, ну, это, конечно, несоизмеримые понятия.
В 2005 году в ноябре вышел рестайл автомобиля. Разумеется, как обычно, что должно быть с рестайлом? Другие бампера, другая решетка радиатора, другие фары, задние фонари, более толстые молдинги. Также цвет добавили автомобилю. Более широкая цветовая гамма стала у автомобиля. Платформа B3. Это B-класс, как я уже сказал. Поэтому, что касается ходовой, конечно же, спереди Макферсон, а сзади балка. Это B-класс, и неважно, современный он, новый, 2-3-летний или 15-летний, это самая простая надежная конструкция. И здесь она применяется рационально, потому что автомобили не особо дорогие, и для B-класса это и простота, и надежность, это первых два критерия, то, что должно быть. В отношении чего угодно, двигателей, кузовов, комплектации, электроники, ходовой, в том числе, всего что угодно. Но не сказать, что она слишком жесткая, потому что автомобиль все равно легкий, недостаточно особо крупный, но в связи с 14 колесами, здесь 14 катки установлены, будет все же немного жестковато на ямах и на стыках. Потому что уже в современном B-классе уже минимум 15 диски, уже и 16 везде пихают практически. Но в теории, если 15 поставить, не факт, что она станет мягче, потому что ход подвески вы уменьшите, будет более тяжелое колесо, соответственно, жестче машина будет отрабатывать. Поэтому я думаю, все же лучше оставить все как есть. ST, конечно, будет жестче, там 17, там уже спорт-версия, там уже более зажатая машина. Гражданская машина самая комфортная, как правило, всегда. Важный аспект, который не первый, но далеко и не последний, это, конечно же, цена автомобиля. Цены на эти машины у нас всего, вот сейчас 4 мая, на 4 мая продается 22 автомобиля вот таких именно. С дорестом и рестом всего 22 машины. Самая дешевая это трехдверный хэтчбэк 2002 года с 1.3 бензином. За 2200 он стоит долларов. Достаточно неплохо для 20-летней машины, и достаточно он еще аккуратный, нормальный автомобиль. Дальше за 3000 серый 2008 года, но дизель, там видно, что ушаток, там и приближать фото не нужно, там уже изначально видно, что машина уже замучена. Поэтому 3000 долларов, хотя дизель 2008 год, но состояние, все решает состояние, годы берут свое, и не так важен год выпуска, как состояние изначально автомобиля. Самые дорогие автомобили это были, разумеется, рестовые 7, 6, 8 годов с 1.6 бензином. Самый массовый двигатель на этих автомобилях. И здесь в том числе 1.6 бензин установлен. И я советую брать только с 1.6, потому что их тупо больше. Лучше выбор, больше, соответственно, на разборках и больше выбора его найти. Больше вероятности его найти в хорошем состоянии. Самые дорогие были 4500, 4600, 4750. Вот 1.6 бензинки. Вот максимальная цена на эти машины. То есть теоретически 2007 года машине 15 лет. Такой хороший свежий экземпляр, если вы найдете, за 4,5, по-любому на 5 лет вам его хватит, что, конечно же, серьезный аргумент в сравнении с современными бюджетными автомобилями, которые в максималке доходят до 20, а то и за 20 тысяч долларов. И машина простая, надежная, она не опустошит ваш кошелек, это достаточно серьезно. Так как это Ford, сейчас начнут многие хаять. Ему 15 лет, он уже сгнил насквозь, здесь ничего нового нету. Не знаю, ребят, как насчет остальных, но эта машина давно в одних руках, она на новых номерах, потому что переходит по наследству, но находится в одной семье достаточно давно. У нее пробег на приборке 204 тысячи километров. Ну и по состоянию, вообще по свежести, по сбитости автомобиля, по износу салона, я скорее всего поверю, что это правда. Да, может, смотали там пару десятков, но не более того. Здесь нет такого, что она ездила 500, смотали до 300. Здесь нету такого серьезного криминала. Это не про этот автомобиль. Здесь нет таких уже очагов коррозии, да, я так подробно с лупой не изучал, может пару рыжиков где-то и найдется, но пороги, днища здесь в хорошем состоянии. Поэтому именно разнести в щепки эту машину по этому вопросу не получится. Ну и смотря на то, что даже если вы купите автомобиль в теории замоченный по кузову, его переварить вам обойдется 1002 долларов.
Ну, то есть, в любом случае, да, около 6 итоговая стоимость получается, но у вас будет простой, надежный автомобиль, который вам еще послужит верой и правдой продолжительное время, в отличие от многих более премиальных, более технологически сложных, которые будут просить вложения. Просить будут, ребят, особенно с сегодняшними ценами на запчасти. Находясь в салоне автомобиля, вот приходишь к выводу, что автомобиль все больше и больше начинает тебе нравиться. Почему? Потому что по дизайну это Duster, Logan, вот, у Яриса был похожий салон, который я вот снимал 2017 года, автомобиль с 1.3 бензином. И здесь то же самое. И эти новые автомобили стоят уже баснословных денег, они должны стоить гораздо дешевле, чем они стоят. А эти машины стоят 4 с чем-то, и тот же самый салон. То есть, по сути, вы ничего-то не теряете. А разница между вот этим автомобилем и новым Б-классом, вот, либо там Duster, вот эти, ну, сейчас про салон, суть, а не про класс автомобилей. 15 лет. 15 лет разница и тот же самый салон. То есть, что вы теряете? Ничего, по сути. Только качество. Ну, качество исполнения, на мой взгляд, все же получше. Здесь не жесткий пластик. Да, он не с самого высокого качества, но все же он хоть немного, но мягкий. Здесь вот, что касается дверных карт, их не выгнуло, они не болтаются. И ну, сейчас посмотрим, будут ли скрипы во время езды. Все же 200 тысяч, это тоже не маленький пробег. По комплектации, да, здесь не максимальная комплектация, да и вообще, в принципе, автомобиль ничем таким серьезным похвастаться не может, но необходимый минимум здесь есть. Стеклоподъемники электронные, они на веслах, ну, вот управление настройками зеркал не в непривычном месте расположен, но этим часто не пользуешься, один раз настроил и достаточно. А так, во всем остальном нету никаких просчетов, грубых недостатков, недоработок конструктивных, именно все в своих привычных местах, все нормально. Крышка багажника открывается либо с ключа, либо с кнопки здесь с левой стороны. Единственное, что немного непривычно, но к этому тоже можно привыкнуть, особенно кто ездит на Дастерах, вот на тех автомобилях, Citroёнах тоже в свое время, это приборка не 20, 40, 60, а с нечетным диапазоном. Ну, вернее, четным, но непривычным. 10, 30, 50, 70 вот в этом диапазоне. Есть AUX, разумеется, CD-шный мафон, подогрев заднего стекла, герметизация салона, кондей-мандей. Вот и все. Ну, в принципе, все, что и нужно для города. Единственное, что для города еще хотелось бы автоматическую коробку передач. Но на 15-летнем автомобиле автомат – это еще одна мина замедленного действия. Поэтому все же лучше механика на 15-летних машинах, особенно уже когда им 15 лет. Прикуриватель. Пепельница используется как монетница. Ну и в принципе сами сиденья, кстати, достаточно мягкие, мягче, чем у многих, вот большинства Б-класса. Вот что касается Логанов, вот Пола, от минимальной до так средней, даже чуть выше средней комплектации уже поездил я на них. И здесь сиденья, хочу я вам сказать, что на уровне, даже мягче, чем в минимальных комплектациях у них. Сзади места для Б-класса предостаточно, а в обычном понимании сзади, конечно же, тесновато, потому что это не премиальный седан, конечно же. Если переднее сиденье отодвинуть до конца назад, то коленями я в него упрусь. Над головой еще немного места есть, но более рослый пассажир тоже в него упрется. Сиденье более жесткое, чем переднее, чуть-чуть помягче, чем заднее. Подлокотника нету. Также нету привычных вот разъемов под USB, под AUX. Индивидуальные настройки климат-контроля, конечно, вот этого всего нету, чего хотелось бы, конечно. Но, в принципе, как простой автомобиль, городской и без дальних поездок, здесь будет, ну, в принципе, нормально уровне. Вот это делать, это КФЦ к пластику я не буду. Я думаю, всем понятно. И от этой машины не нужно требовать то, для чего она не создавалась в принципе. И самый главный вопрос, который затрагивает душу нашего человека, это объем багажника. Объем багажника для Б-класса здесь приемлемый, и он не больше, не меньше, примерно тот же самый, что вы встретите в любом другом Б-классе. И все же
Обойдя эту машину со всех сторон, подробно ее изучив, проехався на ней, приходишь к выводу, что это все же неплохой автомобиль для повседневного, вот городской автомобиль, именно чтобы передвигаться с точки А в точку Б. Да, хочется передвигаться с комфортом и повышенным комфортом, но если у вас второй автомобиль сейчас строится в проекте, постоянно находится в проекте и еще не скоро завершится, либо у вас есть автомобиль выходного дня, что-нибудь такое жаркое, пацанское, да, и вам нужен только для того, чтобы кататься по городу, он хорошо справляется с этой целью, и он очень хорошо для этого подходит. Я уже сказал, вы уже в курсе, это 1.6, 16-клоп, 16-клапанная алюминиевая ГБЦ, 4-цилиндровый алюминиевый блок, Duratec, многие любят говорить Duratec. Да, в силу его возраста он не новый, двигатель в том числе, но современному Б-классу новому, который сейчас производится, 1.6 ихний, он мало чем уступит по большому-то счету по его характеристикам. Здесь все равно 100 лошадиных сил, 6000, при 6000 оборотов, 146 крутящего, 4000. То есть не так уже серьезно всем и уступает современным. 79-й поршень, ход его 81,4 мм, степень сжатия 11, только 95-й бензин. Двигатель любит только 95-й, потому что если вы будете лить 92-й, в принципе, многие извращаются и льют, выходит из строя бензонасос, быстрее летят свечи, то есть, ну и сам двигатель по себе неадекватный получается. Ну и расход вы, разумеется, себе увеличите. Смешанный расход здесь 6,5 литра, по городу 8,9 заявлен. Разгон до 100 здесь 10,7 секунд. Достаточно неплохо для того времени, да и даже для сегодняшнего времени, сравнивая с новыми автомобилями Б-класса, тот же Solaris, я вот его снимал, у него разгон 10,5 секунды, а машины... Двигатели от Solaris вышли, по большому счету двигатели ни хрена не изменились, с 2010 года уже не меняется ни черта, и та же самая динамика в принципе осталась. Да и в Б-классе это не те машины, где нужно мерить вообще динамику в принципе. Ременной привод ГРМ, при обрыве его клапана загнет, так что лучше поменяйте лишний раз. Гидриков нету, раз 100 тысяч нужно регулировать тепловые зазоры клапанов, но в большинстве автомобилей много, я всяких автомобилей снимал, где да, раз 100 тысяч, раз 150 тысяч нужно тепловые зазоры регулировать. Люди по 200 тысяч пробега наматывали, приезжают, а там все в норме, ничего регулировать не нужно, все в порядке. Так что это тоже, ну, завод-изготовитель любой марки всегда перестраховывается, поэтому нормы в 2-3 раза уменьшает, чтобы навариться на обслуживании, когда автомобиль находится на гарантии, и чтобы себя обезопасить от судебных издержек дальнейших, которые могут возникнуть в процессе эксплуатации. Все-таки разные владельцы бывают. Так как блок алюминиевый все равно с пробегом, с возрастом, он не ремонтопригоден, масложор увеличится, поэтому лучше качественное масло, чаще его меняйте. Я не устану это повторять, я всегда это повторяю. Качественные охлаждающие жидкости, хорошее масло, частая замена. Лучше не самое идеальное масло, самое дорогое, самое качественное заливайте. Но не самый дешман, конечно. Но лучше более посредственное масло, но чаще его меняйте. Это лучше, чем вы будете менять, бог знает сколько километров накатывать, и там уже от масла, от его качества, в принципе, ничего не останется, особенно в эксплуатации по городу, где больше важны не километры, а моточасы. В целом, по коробке у нас 5-ступенчатая механика, были еще 4-ступенчатые механики. Насчет автоматов, насколько я знаю, здесь автомобили особо не жаловали автоматами, в основном механики. Но автоматы, лишняя статья расходов на этих машинах. В целом, по движкам здесь были 1,25 литра объема, так, и этот объем этого двигателя напомнил уже мотоциклы, там уже больше 0,5, 0,75, вот эти вот кубики, и здесь тоже 1,25, хотя в то же время был двигатель с объемом 1,3, 1,4, 1,6, 2,0, но 2,0 у нас вот в объявлении не было ни одного автомобиля с 2,0, ST не было, к сожалению. У двигателей объемом 1,25 и 1,4 литра все те же проблемы, что у 1,6. Единственное, что термостаты менее живучие и опоры двигателя менее живучие. Быстрее крякнут, чем на 1,6. А так, по большому счету, все одно и то же. Да и, в принципе, автомобили не сильно технически и технологически сложные. Здесь не может быть чего-то такого своего.
1.3 отличается тем, что цепной привод ГРМ. Цепь выхаживает 200-250 тысяч километров. На практике бывает и больше, разумеется. Ему пофиг на топливо. Он не такой критичен к качеству топлива, поэтому в этом плане более, может, разумная покупка. Но, учитывая возраст, как я сказал, 1.6 больше, лучше все-таки искать 1.6. И в теории он будет менее изношен, все же. Такую машину 1.6 уже достаточно легко тягать, и он будет менее изношен, менее убит в целом. Но 1.3 имеет один недостаток, это шумная его работа. В основном вот по отзывам сильно шумный двигатель. А так, в принципе, все замечательно с ним. Было также два дизеля, 1.4 и 1.6. По 1.4 низкий ресурс турбины в целом. Также износ системы топливной Common Rail установлен, но все же первые умирают форсы, и потом далее по нарастающей. Но опять же, критичен качество топлива, да, но тоже не так все страшно с другой стороны. Но 1.4 и 68 лошадиных сил, в принципе, маловато, поэтому турбина меньше живет, и масложоры раньше появляются. Ну, то есть двигатель вроде как раскритиковать его не за что, а с другой стороны, так и полной верности он не внушает. По 1.6 все равно закоксовка, течи масла, антифриза, утечки, растяжение цепи на распредвалах. Ну а так, в принципе, тоже вроде бы неплох, но таких мелких косяков уже многовато для дизеля. Поэтому тоже, ну, в принципе, если хороший дизель вам попадается у нормального владельца и при хорошей качественной эксплуатации, хорошем топливе, масле, в принципе, он не доставит проблем. Дизелю нужно хорошее масло, хорошее качественное топливо, потому что топливные системы дорогие. И, в принципе, дизель можно спокойной душой брать, то есть я не отговариваю вас от дизеля. Ну что ж, по ходу, машина такая шустрая, верткая, легкая. И уже так весело на ней по городу ехать. Сразу, ну, полноценный городской автомобиль, в принципе, какой должен быть. Это 1.6. Я уже со старта понимаю, что его достаточно. Он его потянет нормально. 1.8 и 2.0 здесь, ну, излишнее, я считаю. Все равно для вот такой цели просто передвигаться по городу уже 50 км в час. Мне немного непривычно это отделение. 10, 30, 50, 70, 90. Я уже привык более к четным шкалам. Но, бога ради, ладно, нормально. Вот сотню, 2700, 2800, в принципе, и 100, чуть больше 100 км в час. Вот 2900 примерно, 105 уже. Хочу сказать то, что вот в плане даже трассового расхода она будет экономичнее. Часто вспоминаю, чем вот Audi A4 1.8 у нас была в B5 кузове и Peugeot 407 с двухлитровым бензиновым двигателем. Там было пятиступенчатая коробка передач, на пятой передаче 3000 оборотов было ровно сотня. Соответственно, здесь уже 105, 2850 по 2900, она будет экономичнее. И теоретически на 3000 здесь уже 110. Уже вы выиграете 10 километров пути. Ну, конечно, по шумоизоляции на сотне я уже так, ну, неестественный голос, немного голос уже начинаю повышать. Чуть громче разговаривать, потому что шумы уже к сотне пробиваются, это действительно так. Но в целом машина все равно хороша. Я ожидал немного худшего, честно скажу. Вот наш испытательный полигон, так скажем. Ну да, здесь хоть и новый асфальт вроде положили, но рельеф тот же остался, поэтому все равно как по волнам мы движемся, но ям нет, и на том спасибо. И в итоге, ну, шумы, конечно, пробиваются. Ну, здесь еще зимняя резина стоит. На летней было бы потише, но в целом не так все это ну, не то, что будет даже отвратительно. Отвратительно — это уже крайность. Не так плохо, даже вот слов не могу подобрать. То есть на уровне, да, достаточно хорошем уровне, и к этому реально не подкопаться. Потому что за эти деньги, ну, реально очень хороший автомобиль.
городской на повседнев. Достаточно шустрый. Я вот со светофора трогаюсь, сразу же под 40, под 50 машина, вот до 60. Вот что нужно для города? Такой более быстрый, оживленный старт. И эта машина вам исполнить позволяет. Она реально подрывается. До 60-80 в ней можно играться по городу, в принципе, спокойно. Но расход топлива, конечно, вас не порадует. Смешанный расход заявлен 6,5, по городу 8,9. Вроде бы неплохо, если бы это был 92-й, но двигатель любит хавать только 95-й бензин, потому что 92-й сразу же бензонасос, свечи, ну, аукнется, ребята, на этом не сэкономите. Можно, конечно, на втором ездить, пока это все ломаться не станет. Вот. Но сейчас цены на запчасти немного поднялись. Неизвестно, как еще этот бензонасос потом найти. Вы можете самого себя лишить автомобиля. Но так, за счет того, что она маленькая такая, шустрая, верткая, в ней есть этот кайф от маленьких машин по городу. Я уже начинаю дерзить вот на кольце, в потоке, уже начинаю обходить, обгонять. Нету такого ощущения. Она как спортсменка, гимнастка такая. Немного трюки не только во время занятий она может исполнять, да? Вот. И если когда едешь уже на D-классе, на E-классе, ну F, понятно, то уже как баржа, уже по прямой приятно топить. И здесь вот именно в потоке, здесь прыгать из полосы в полосу, всех обходить, обгонять, вот в этом плане веселье, конечно, есть в этом определенное. И машина так тоже заряжает позитивом. Окна закрыты, сотню идешь, да, немного шума уже пробивается, шумотарок. Да, на 140 здесь будет некомфортно в плане шума. Но в плане подвески здесь по ямам я не гонял и не хочу бить, насиловать машину. Ну что хотеть, примитивная подвеска, это все же B-класс тех лет. Ну, в принципе, все на уровне, ребят. Докапываться просто к машине я не хочу и просто ее разносить. Да, она, ну, это не премиальная тройка немецкая, и это не премиальный класс, это не бизнес-класс, поэтому здесь не нужно чего-то ждать, что машина должна отвечать всем параметрам. Самое необходимое здесь есть. Там многих может не устроить только наличие от механики, но в такую цену, в такой возраст автомобиля уже автоматы, как правило, в большинстве своем уже ненадежны и потребуют вложений. Механика все равно попроще. Если вы не живете в городе-миллионнике, как у нас, допустим, то здесь механики за глаза хватит, от автомата здесь в принципе не нужен. А так, кондиционер, легкое, прогнозируемое, нормальное рулевое управление. Да, сейчас можно привести кучу аргументов. За такие деньги можно купить много чего лучше в плане комфорта и динамики. Но речь в основном у этой машины идет за надежность и дешевую стоимость эксплуатации. Так что, ребят, давайте не будем путать. Да, можно купить за $4000 что-то более интересное. Но в эти $4000 вы можете спокойно вложить 4 еще сверху. Поэтому не надо это забывать. По итогу, машина хороша для своих целей. Она имеет достаточно хорошую управляемость, силу своего веса и габаритов. За счет этого она верткая, шустрая, приятно на ней ехать. Этого 1.6 ей хватает за глаза. Она хорошо прет. Конечно, всегда хочется большего. Но здесь достаточно хороший уровень с точки зрения динамики. 10-7 разгон до 100. Это хороший результат для того времени особенно. По цене тоже она не так кусается, как новый B-класс. Поэтому насчет коррозии, опять же, я ничего не заметил. Ну, может быть, эта машина такая уникальная, но ничего такого не заметил. Но это хороший вариант за такие деньги купить не старую, не 20, не 30-летнюю машину. Не сильно технологически сложно, чтобы она не опустошила ваш кошелек. То есть со всех пунктов, получается, это отличный, хороший вариант для покупки. Если так объективно подойти, да, я люблю турбодвигатели, момент, все, но большинству людей этому не нужно. А в плане простота, надежность, цена, ну и цена, разумеется, обслуживания, не только покупки, то эта машина, ну, один из самых сладких
и главных вариантов. Потому что все равно премиальные автомобили тех лет, даже уже 7-летние, уже потребуют себе вложений. Здесь тоже потребуется вложение, там заменить масло, там колодки, такие расходники элементарные, но не более того. Так что, кому нужен автомобиль, чтобы переждать, вот как я говорил на 9-м Лансере, это хороший, там я сказал, это хороший автомобиль, если вам нужно пережить какие-то времена тяжелые, финансовые для вас, вы не можете себе что-то позволить, надейтесь, что дальше будет лучше, а сейчас что-то так вот переждать, просто простой автомобиль на повседневку. И эта машина для этой цели очень хорошо вам подойдет, советую присмотреться. Спасибо большое за внимание, ставьте лайки, делайте репосты, расскажите о нас друзьям, смотрите предыдущие наши видео. Хочу напомнить то, что на Рутубе и Яндекс.Дзен видео выходит в один и тот же день, в одно и то же время, и все видео канала там уже опубликованы. Счастливо!